Сегодня, что эту акцию проводят общественные организации и школьники нашего города. И мне очень жаль, что сегодня очень пассивно к этому отнеслась э, как средства, как СМИ нашего города, очень прискорбно, что сегодня наши, с нами нет депутатов сверху, э, с нами нет депутатов городского областного совета. И я думаю, что если бы мы объединили свои усилия, если бы мы консолидировали все возможности, которые у нас есть. Мы бы победили проблему детского и подросткового алкоголизма на территории нашего города и нашей области. И я сегодня хочу призвать к единству, как наши власти, так наши СМИ. Я хочу сегодня призвать преподавательский состав, директоров, за Учитель наших школ, лицеев, всем, кому не безразлична судьба украинской нации, я хочу сегодня призвать в это движение против подросткового алкоголизма, в это движение поднятия патриотического движения в нашей стране. Все, кому не безразлично. Мы открыты. Общественность города, она открыта к сотрудничеству. Дети, школьники, они сегодня хотят видеть, что власть их поддерживает, что СМИ сегодня готовы освещать их гражданство позицию если вам не безразлично то что происходит в городе если вам сегодня не безразлично то что происходит Присоединяйтесь к этому движению. Движение против алкоголизма. Движение против наркомании. Присоединяйтесь к этому движению. Любой активный гражданин этой страны и города. Мы ждем вас. Сегодня вы можете присоединиться к этому движению. И маленькая группа не безразличных людей. Она способна изменить историю страны. Именно так это всегда и происходило. Присоединяйтесь. Дочек про Виталика и про Алексея. Я очень хочу поблагодарить спонсоров. Это компания «Шизмол», которые, все спонсоры, которые принимали участие в этой акции. Ну, это... Ладно, хорошо, мы потом это, все это компания «Шизмол», это сеть канцелярских магазинов, это депутат городского совета «Волода». Я хочу сказать огромное спасибо всем тем, кто не безразличный. Я хочу сказать спасибо родителям, детей, которые принимали активное участие в организации этого, этой акции и, и репетициях этого спектакля. Я также хочу поблагодарить руководителей 13-й и й школы. we <laughs> И всех небезразличных детей, которые сегодня здесь, в этот осенний день принимают участие в этой акции. Замечательные у вас ведущие. Расскажите про них немножко. Чуть-чуть. Кто это? Что это за ребята? Алексей Викторович Гончарик. Это голова общественной организации «Жизнь в твоих руках». И Виталий Федорович Калинин. Это голова общественной организации Офис -центр. Итак, Это э, ему. благотворительный Хорошо. фонд имени Натальи Потопаевой, Все, да. отделение Николаевской области, представительство в Николаевской области, да. международного фонда. Да. Здесь также есть руководитель Хорошо. общественной ну, организации Патриота Отечества, руководитель организации Счастливая да. Жинка. Я команде, являюсь по... руководителем ассоциации общественных мальчика, организаций Альянс который входит в более 20 да. общественных и организаций и э, Николаевской дельна. области. Это все дельна. активные люди, граждане да. нашего города. За Алексеем Викторовичем стоит да. очень интересная судьба. Да. Это человек, так. который ширимачка был зависим от наркотической дельна. зависимости ширимачка 12 лет. Дельна. И который на сегодняшний и день является активным дельна. борцом. Тот, который и... смог справиться с этой бедой. И, и сегодня он мать. активный он борец против наркотиков, против наркокоррупции алкоголизма здесь на территории Николаевской области. Виталий Федорович, это тоже Какая человек, который девушка? более 10 лет Италия, страдает от наркотической ты зависимости. Ты? И сегодня эти люди, которые вы отдают дайте, давай, свою жизнь ты? за то, чтобы кто-то другой не повторил их судьбу, кто-то другой не искалечил свою судьбу. И я сегодня э, думаю, что нужно будет взять еще у них интервью, они интересно рассказывают о себе. Я я благодарен власти города о том, что Итак, допустили смотрите, нам на этой это, здесь, комплекс? в этом сферике, показать, показать всей молодежи, показать всему городу Николаеву о том, что можно жить без пива, так можно жить без сигарет, можно комплимента. жить без алкогольных напитков и соблюдать здесь общественный порядок в жизни, взяла, в семье и в школе, где они учатся и обучаются наши дети. это очень хорошо, когда вся общественность принимает участие активное воспитание нашего подросткового поколения. Начали. Так, вы объединитесь вот так в кучку. Вы тоже в кучку, и мы в кучку. Смотрите, какая красавица мы ее все, все и делаем комплименты. Итак, начали. Готовы? Молодец. Она Правильно. Ближе, ближе подходите. Она сексуальна. Она лучше. Молодец. Молодец.

Подожди, в время ты а, говоришь, говори. Велико великодушная. Точно. Ну, я уже. Нет, ну, подожди. Что? 100%. Красивая. Сто процентов. А, великолепная. Как зовут тебя? А, Фрил. Согласен с тобой. Да, Великодушная. Итак, мы, мы делаем комплименты. Кто сделает сама больше комплиментов, тот получит приз. Юра, давай, давай. Я не могу. Самая. Да. На улице Советской, да? Она да. танцует. Да уже ж говорили. Самая эффектная. Хорошо. Итак, я думаю, как тебя зовут? Луиза. Луиза. Еще один. Ну давай. Нежная королева. Да, Луиза. Летняя королева. Луиза. Итак, хорошо. Лина Леонидовна, да. предоставьте, пожалуйста, Луизе последний портфель наш. Луиза, смотрите, я предоставляют портфель. Как он, глянь какой. Есть у тебя сестричка или братик? Если нету, сама будешь носить. Хорошо. А всем, а всем участникам предоставь ручки. Самым маленьким, там где вот это рисуй, рисовать. Конечно. Так, еще у нас будут конкурсы. Эти ручки нам предоставила... Предоставила... А и так, так мы оставили все наши проблемы. А а это ваш спектакль. Вы его часто показываете. Это премьера была сегодня. Это была премьера. Это... Мы готовы продолжать. Что вы дальше, дальше? планируете его? Дальше показываем. Мы планируем сеть акций, которая будет каждая акция, она будет предшествовать следующей И, и мы Дмитриевич. сегодня хотим просто начать эту сеть или сериал акций, которыми мы завершим завершить которые э, марш трезвости, которые будут возглавлять, в котором будут участвовать которых все есть, школьники нашего города. Э, марш трезвости? Марш трезвости. Трезвости, ты же много наберется? Я думаю, да. Сколько в Николаеве, вы думаете, трезвых людей? как вы думаете? Я думаю, что до тысячи Давай человек. До человек в школу. Николаеве трезвых? Трезвых. Не верю. У вот тебя я всегда, да, всегда есть, есть? Я есть. думаю, Хорошо. что мы это увидим. Да, так есть. Ты не что еще сутки. планируете? Ага. Какие ваши ага. планы? Помним тебя, ты. Мы серьезно мы занимаемся шарман, воспитательной работой в школе. И я а -а -а. думаю, что Настя. акции, Настя и суть акции, это для того, чтобы привлечь внимание общественности. Но истинная, настоящая... Работа. Она Хорошо. заключается в том, чтобы Смотрите. воспитывать детей, чтобы воспитывать подростков, чтобы воспитывать так. молодежь. Раз, два, Это большой туда. труд и так. здорово, ну, когда есть помню, такие помню, люди, которые так, ложат так, свою жизнь пара. за то, чтобы воспитывать и нашу и молодежь. И такие и люди пара. инициативные, не безразличные, с активной гражданской позицией, люди, которые идейные. А Они что, сегодня ой, появляются в нашей пара. стране, и с каждым годом количество таких людей растет. И благодаря этим людям на сегодняшний день растет новое поколение молодежи. Это люди, которым, люди, которым не безразлично, в чем сегодня живет молодежь, проблемы ее. Они не используют какие-то старые, сбитые методы, которые не работают. на сегодняшний день они умеют жить с детьми. И мы видим результат. За три месяца у нас более 54 человек. 54 человека, они оставили оставили зависимость, они прекратили пить, они прекратили курить, они прекратили сквернословить. И на сегодняшний день в нашем движении уже есть более 300 детей, которые Молодец. приняли хорошо, решение здорового здорового жизни. Красиво как, и говорите, и как и говорите. Вы можете прийти к нам хорошо, и посмотреть. Мы так, не только мы говорим, и мы и можем показать все то, что и мы и делаем. С удовольствием приду. Да, да, правильно. Ну, про пиво вот это. Что? Могу сказать, что Не вот получается? здесь, по советской в кварталом Оружие дальше. Белые! Раньше был магазин, Молодцы! где можно было с самого утра выпить стакан или чашку горячего молока. Завязали а -а. на бантик, Тепеченого, да? Кипяченого молока. Да, и да, Где сейчас в Николаеве да, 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 можно выпить завязываем. молока? Вот пиво? Для самых где угодно. А от молока нет? ручки. От Наверное, фирмы, пиво полезнее, чем молоко. Понятно. Да? Ручки от фирмы Бик. Получается сюда. Да? Полезный. Пожалуйста. Пиво везде. Так, вы уже молока не да? Нигде. Один был магазин. А, Да, и Вот по-советской патриоте. вам дальше. Молочный, да. Патриоты как они не обманывают. Там всегда было, знаешь, на работу шел, в завод, зашел, выпил кружечку молока горячего. Прекрасно было, нормально. Ой, тяжело, да? Тяжело. Тяжело, все прыгают вперед. При слове вода все прыгают назад. Когда я говорю, например, песок вперед, говорю вода назад. Понятно? Хорошо. От... Кто ошибся, тот выбывает. Договорились? Хорошо, От... отойдите, все, кто ну, не участвует, отойдите сзади, чтобы вас не столкнули. Так, давайте. Хорошо, а давайте мы вот сюда вот идите. Вот так сюда. Кто еще? Так, от стола отойдите. От стола, от стола отходите. Надо же будет прыгать. Хорошо, давайте во вторую линию еще. Выйдите пять человек. Давай, выходи во вторую линию. Самые маленькие, выходим во вторую линию. Вот так вот. Выходим сюда. Встаем, встаем ровненько, встаем. Все, встали? Ну выровняйтесь. Я не начну конкурс, пока вы не выровняетесь. А конкурс не начнется, значит не будет мороженое. Мороженое все хотим? А кто знает, кто нам его предоставил? Еще раз. Это самое вкусное мороженое от компании Шестков, правильно? Да! Хорошо. Итак, конкурс для детей прыг стоп Итак, мы идем, идем вперед, а тут берег. Прыгаем один раз. Опять берег. Вода. Море. Опа! Так, выбываешь, и ты выбываешь. Лина Леонидовна, ты мне помогаешь, да? Хорошо. Понятно. А тут опять в связи с детским подростком. Выравнить все вы на, э, Подожди, Виталик, уточни, пожалуйста. А алкоголизмом алкоголизм или пьянством детским? Вот меня, меня перебивали всегда, я тоже Опа, всегда говорил детский алкоголизм. Все-таки все, алкоголизм попыгрался. это такая штука, которую надо вы уже хотя бы человек равняйся, лет 7-8 уже болел. И тогда он получается он уже алкоголик, алкоголь. Хорошо, мы идем, все, ну вот вы можете называть его как хотите. А Амандия выиграла, но Хорошо, это проблема, берег. которая существует на данный момент вот в нашей Украине. Нет, ты мне рассказывай. Вот. А, спасибо. Привет. Поэтому. Вот. поэтому... Это я рассказываю Опа, тем выходи, людям, которые, может э, быть, да, да. делают вам такие замечания. Кто обширся, тот Нет, ну все-таки уточни, алкоголизм или пьянство детское, э, как ты считаешь? Я считаю, алкоголизм. <свист> <свист> алкоголизм. Хорошо, выравниваемся, Поэтому опять выравниваемся. Э, у нас, у нас есть еще... Вода. Э, э, я, я, я лично вода. предоставляю опять выход из этого. Снова вода. Допустим, у нас Море. есть центр реабилитации, который представляет людям зависимым от Все выравниваемся. Кодика. Нет, стоим на месте, но и Вы... э, вот Есть определенная смотрите, разработанная ребята, программа для таких людей, ближе. которые вот, вот так <связываем> вот. пройдя эту программу получают свободу и становятся Опять берег, специально берег, вода. Для Опа, так, выходи. Да, выходи. У которых для родственников наркоманов Хорошо, у нас есть наша определенная девочки, программа, в которой мы подходит, помогаем вот родственникам. Э, пройти, да. ну, э, решить, ну э, решить эту проблему, э, которая существует уходим. у вас. Вот, вы можете по обратиться по телефону э, вода. Вода. э, 093 800 20 800 06 вы, 21, и также 096. Море. Море. 22-33-8. Меня зовут Виталик. Я Хорошо, Владимир, рекорд, выравниваемся, выравниваемся. Удачи вам. Спасибо.